Тест на испорченность, часть 2. Если ты загнешь больше 5 пальцев, значит ты испорченный. Самые смелые снимут дуэт. Загни палец, если ты игнорил свою бабушку. Загни палец, если ты рисовал на домах, гаражах и так далее. Загни палец, если ты рисовал на школьной парте. Загни палец, если ты хоть раз взламывал двери, например, от домофона. Загни палец, если ты кидал камни в окна. Загни палец, если когда рядом нет мусорки, ты можешь выкинуть мусор на землю. Загни палец, если ты одалживал у кого-то деньги и не возвращал. Загни палец, если ты убегал от копов. Загни палец, если ты переходил дорогу на красный. И загни палец, если ты ссал в бассейне.